24-й год вот, работаю на этом посту, и мне хотелось сегодня поблагодарить тех людей, которые нашли возможность отремонтировать школу. Вы знаете, что школа находится 3 километра от Карачуна, таких видимых повреждений не было, но осыпались все стены в спортзале, двери повреждены, 148 окон повреждено. И Конечно, я как директор звонила во все фонды. Многие фонды принимали при, э, заказ, но потом не брали телефоны, отказывались. И я обратилась к людям нашего города, и они откликнулись. И сегодня мне хочется их поблагодарить. Хочется поблагодарить э, Зведы загин Львова и Червонограда. Это солдаты, которые две недели упорно трудились с раннего утра с, с полпятого утра и до шести, до семи вечера. Но если вы позволите, я думала только вручить подяки и все. Но сегодня, видя обстановку, я хочу обратиться ко всем. Мы э, – это люди, которые оказали не просто материальную помощь. Это люди, которые сделали то добро, которое помогает отогреть души детей, души, обожженные войной. Вы знаете, что у нас хутор, там и мокка, собачок, а дети практически все оставались в городе, мало повывозили. И мы учим все время их толерантности, добру, взаимопониманию, уважению друг к другу. И больно и обидно коллективу, учителям, директорам и всем, видеть, как сейчас многие политические силы, какие-то политические силы решают свои вопросы вот таким отношением, убрасывают людей в мусорные, поставили в мусорные баки. Это не просто человека туда бросили, вернее депутата или какую-то политическую силу. Это человек, человек, которого может обвинить только суд. И человек, мы не вправе э, так обращаться с людьми. И дети видят сейчас это, видят и поступают так же. И вчера вот психолог работала с ребенком, который побил второго ребенка. Он говорит, а это круто сейчас. Сейчас все так поступают, сейчас все так дерутся. Мы учим одно, а нам очень тяжело, а выходит совсем другое. Ну, можно же как-то по-человечески договориться друг с другом, но не поступать вот так. И убрать эти баки действительно все ходят, все возмущаются. Я передаю просьбу со своего, своего коллектива. Сегодня хочется выразить подяку. И еще хочу несколько слов сказать. Когда приехали солдаты в нашу школу, была какая-то осторожность, настороженность. Я вот честно говорю, принесла два ведра груши, два ведра яблок сразу на второй день. Они никто не взял. Я на второй день начала с ними говорить, ребята, а вдруг нас отравят, а вдруг нас это нас травят. а потом и эти солдаты, и наши дети, насколько подружились за эти две недели, вы даже не представляете, какие письма они им пишут, сейчас отсылают туда воинские части, что они любят, какие слова благодарности необыкновенные пишут им. Можно все решить, и можно всем договориться. Кто-то пытается настроить нас друг против друга. Сьогодні хочеться від нашого колективу батьків, вчителів, учнів слов'янської загальноосвітньої школи, подякувати, винести глибоку подяку при Павлу Анатолійовичу за значний особистий внесок у розвиток національної освіти. Освіти, допомогу допомоги, вихованні школярів та співпрацю, батьківське ставлення до дітей, допомогу відновленні школи, пошкодженої під час Коли попросили, у нас не було краски, треба 300 кілограмів. Ви розумієте, це великі гроші, для нашої школи вообще не то откликнулся Лях Вадим Михайлович, и мы его тоже выражаем. Хотя. Незаконно Харченко Андрей Алексеевич, многие годы, наш депутат и нам помогает. Знаете, все столикова Вячеслава Петровича. Это мое, это мое мнение с Вячеслав Чеслав Петрович много лет тоже, это бывший наш выпускник, и много лет помогает. И сейчас вы знаете, же он пострадал, у него тоже два дома разрушено по, э, во время войны. Но он нашел возможность и оказал помощь спасибо, большую. Спасибо огромное. И Рыбачук Валентин Леонидович тоже позвонила, и он тоже нам оказал большую помощь. И спасибо огромное. Я верующий человек и клянусь что меня никто не просил сюда приходить и никто не заставлял. Это зум моего сердца.